Хронику этой необъявленной войны я начну с нового тезиса. Лаптиканда в одиночку сражается в Третьей мировой войне и побеждает. Все, что остается добавить, побеждала, пока не пришли санитары. Впрочем, империя, находясь в горячечном бреду, тут же идентифицировала их как рептилоидов и незамедлительно добавила в список иноагентов. Доброго вечора. Ми з України. Ви дивитесь проект Україна в Огні. Мене звати Рауль. І це 445 й день героїчного спротиву українського народу проти повномасштабного вторгнення Імперії Зла. На цьому місці ставим лайки, делаємо перепости і думаємо про коментарі. за самые скрометні тепер будуть призи, а самые тупі і дальше будуть публікуватися в моєму телеграмі. На этом возвращаемся к лаптиканді и її победам в 3-й мировой. ЗСУ продолжает оказывать давление вокруг Бахмута, а в Брянской области вместо камней с неба местные жители себе на головы получили три вертолета и два самолета-бомбардировщика. Это самые большие официальные воздушные потери Лаптиканды с момента полномасштабного вторжения, при том, что Лаптиканда даже сейчас официально это не признает. Все настолько плохо, что наш спецкор на удаленке террорист Билетрис Гиркин, скрипя стертыми до гнилых пеньков зубами, прошипел – как профессионал, не могу не оценить блестящую операцию неуважаемых украинских коллег. Хорошая, к сожалению, для меня работа. Здесь, на месте Гиркина, я бы не очень себя причислял к профессионалам. Ему предстоит вечно гореть в аду за сбитый гражданский малазинский Боинг. А воины ЗСУ отминусовали четыре законные военные цели. Хотя самый главный военкор России Пригожин уже заявил о том, что все цели были сбиты российским же ПВО. Ну, бывает, милые бронятся, только тешатся. А в это время одичалые возмущены совсем по другому поводу. Им очень не нравится, что вся техника была сбита в воздушном пространстве внутреннего Фатерлянда. Особо одаренные уже даже объявили новый джихад Украине за то, что она мешала мирным российским бомбардировщикам штатно сбрасывать бомбы на головы украинцам. Теперь они готовятся отомстить за то, что мы уничтожаем тех, кто прилетает нас убивать. Я бы назвал это нечеловеческой логикой, но одичалам еще предстоит доказать, что они принадлежат к нашему племени. Вы знаете, я всегда был настроен оптимистично, а на данный момент считаю, что мы приближаемся к финальной фазе. Для этого не нужно быть военным экспертом, искушенным политиком или великим полководцем. Достаточно просто вспомнить тезисы и нарративы Лаптиканды. Для тех, кто забыл, я напомню. Первый. Одну бровь поднимем и нет Украины. Тезис второй. Два-три дня возьмем Киев, две недели захватим всю Украину. Тезис третий. Жест доброй воли под Киевом. Затем обратное всплытие крейсера Москва и моряки Шрёдингера. Пункт номер пять. Депортация войск Лаптиканды с острова Змеины и это было эпично. Затем шестой пункт. Ничего, Сейчас подъедет ослиная тикток кавалерия на геликах и все порешает. Кадыровцы, сила. Пункт номер 7. Начало концертной деятельности в Конец огневого вала на Донбассе. Песня о их о том, что так нечестно. Пусть ЗСУ выйдет в чисто поле и мы их разбомбим. Сразу после этого наступает непростое решение в Херсоне. Пункт номер 9. Обратное наступление под Харьковом. Пункт номер 10. Ракетные атаки и полный провал террора украинской энергетической инфраструктуры. Пункт номер 11. Русский спецназ пишет песню про погибший русский спецназ в Гастомеле. Умерли, но так и не выучили, что Гастомель, а не Гастомель. И пункт номер 12. Ничего, сейчас подъедут Вагнера. Ну и естественно 13 пунктом сразу идет спич о том, что никто никуда не подъедет. Вагнер заканчивается, Кадровая армия бежит, юридическое взятие Бахмута признано за никчемным. Начинаем контр отступление. Я мог пропустить какие-то важные этапы, мог немножко перепутать, но вы поняли, как это все выглядит на данный момент. Пунктов может быть гораздо больше, но я сейчас еще сокращу имперскую басню о величии и вундервафлях. Кадровая армия не просто нахмурила бровь, она зажмурила два глаза лучший спецназ реально развалили под Гастомелем. Кадыровцы хороши в рэкете и бросках с прогибом, но против артиллерии ослиная кавалерия жидковата. Вагнер подъехал и тупо закончился. Искандеры и калибры сбиваются, шахиды сбиваются. Кабаевская прелесть, сверхзвуковая ракета «Кинжал», которая летит со скоростью 10 Мономахов и 1 Рогозин, сбита американским зенитным комплексом «Патриот» в очной дуэли под Киевом. Напомню, что эта установка Принято на вооружение армии США за два года до выхода в прокат фильма «Терминатор». То есть в 1982 году, 41 год назад. Кабаевская прелесть была поставлена на вооружение в 2018. Ее лично презентовал диктатор Лаптиканда и даже показывал на проекторе мультики про мощь и непобедимость в «Ундервафле». Я, как гражданин СССР, абсолютно не удивлен, что секретное оружие – это фонарь. У нас все такое было от советских машин, заканчивая советскими магнитофонами и, прости господи, джинсами и кроссовками. Армата, миф. Остальные танки уничтожены. Самолеты есть, но нет экипажей. Кинжал тоже есть, но сбить его не могут только войска Российской Федерации. Все, на что сейчас уповают в Лаптиканде, а давайте ударим по Украине ядерным оружием. Но даже по этому вопросу НАТО уже дало исчерпывающий ответ руководству империи и те завалили громкоговорители – Теперь про Тяо воют только народ лаптиканды, воют громко и все настойчивее. Это означает, что даже однохромосомно одичалые поняли, что все ресурсы по захвату Украины исчерпаны, пора сбрасывать ядерные бомбы. И здесь у меня всего один финальный вопрос. Вы же шли освобождать украинский народ и проводить денацификацию маргинальной части населения. Как так случилось, что мы больше не братский народ и не имеем права на спасение? Почему Украина должна погибнуть в атомном огне, если у вас не получается ее освободить от ничтожного меньшинства маргиналов? Мне действительно интересно, что напишут граждане Лаптиканды в комментариях, но у меня есть ответ. Они боятся. Они боятся, что мы придем мстить за убитых стариков и детей, за изнасилованных женщин, за юных солдат, которых никогда не увидят их родители, за детей, которые не увидят своих отцов и матерей, за разрушенные города и села за растерзанную страну, за коллег, за беженцев, за потерянные поколения. Придем с огнем и мечом и, подобно Чингисхану, оставим живых только детей ниже колесной чеки повозки. И будут в городах воздвигнуты курганы из немногочисленных черепов и многочисленного спинного мозга одичалых. А на разваленных Кремля за остатками Кабаевского подполья будут охотиться собаки-роботы от Boston Dynamics и модель Т-800, как основной ударный робот НАТО. И выйдут из подземных келий Кремля старцы-капрофаги и ударят молитвами святыми по врагу, используя нанокистеня, летящие по аэробаллистической траектории. А навстречу рабособакам выскочат сколковские рабомедведи с рогатинами, а за ними из грязи в князи выйдут жидкие терминаторы на базе Рогозина. А башни Кремля под заливистый колокольный звон соберутся в гигантского титана-трансформера с курантами на месте лица. И как это было раньше, попросят гуманитарной помощи, куриные ножки Буша и побольше бы китайских пуховиков, а также маргарина Рама. И чтобы ЮПИ не забыли, где просто добавь воды. Потому что нет у них больше ничего. Даже жидкий терминатор Рогозин, которому недавно прострелила мозг чуть ниже спины, уже заявил, что Россия проспала целое поколение новых средств вооружения. В слове «проспала» естественная опечатка, вместо буквы «Р» напечатали «П». Оказывается, военное руководство Лаптиканды готовилось к другому типу войны. Смотри пункт старца Капрофаги и Исколковские медведи. А оказалось, что кроме пушек нужна еще точная электроника, дроны и системы связи, которые соединят все это в одну систему. Украина это вооружение имеет, а Лаптиканда могла бы, но старцы сказали, что не надо. Теперь Рогозин считает, что без ядерного оружия победы не видать. Скромно замечу, что применение Тяо и Яо победу тоже не принесут. В этом случае не помогут даже уральские горы. И руководство Лаптиканды прекрасно об этом знает. И тупо затягивает свою агонию, бросая в топку войны очередных мобилизованных одичалых. Последние на данный момент реально выясняют между собой, что кричать во время боя. За Путина, за Шойгу или за Пригожина. Пока пришли к выводу, что за Пригожина не такое западло, как за остальных. Евгений так и гений, электорат готов к походу на Кремль. И еще раз хотел бы обратить ваше внимание, сейчас руководство Лаптиканды про Тяо и Яо не заикается. А вот народ начал роптать, потому что почему-то понял, наконец-то, что король голый и защищаться нечем, уже не говоря о том, чтобы нападать. Партнер проекта – страхова компания экспресс страхування Нагадаю, что наш партнер входит в топ-10 наикращих полісів каско на страховом рынке Украины. А чтобы усугубить приступы Энуреза в рядах героев «Лаптиканды», я полностью подтверждаю домыслы издания «Вашингтон-Пост». Зеленский и весь украинский народ мечтают взорвать нефтепровод в Венгрию, газопровод в ЕС, атаковать через территорию Лаптиканды в тыл Лаптиканды. Да, мы мечтаем нанести ракетные удары по центрам принятия решений на Рублевке и даже сдать ветлечебницу Медведева, потому что там все выходит из-под контроля. И он однажды может искусать охрану начал зомби-апокалипсис. Все это чистая правда, потому что между нами говоря, если кто-то не заметил, то на нас напала огромная ядерная держава. И мы в рамках самообороны имеем право применять любые действия для защиты своей территории и своих граждан. И не только на своей территории, а на территории противника, на территории страны, которая на нас напала. Если среди редакции издания Вашингтон Пост есть люди, которые считают, что в боях без правил можно победить уклонами, уворотами и бегом по клетке, добро пожаловать в ринг. Посмотрим, что из этого получится. Честно говоря, Запад иногда пугает своими нелепыми идеями на тему недопустимости эскалации конфликта. Я бы на месте военного руководства страны допустил бы иностранных журналистов в Бахмут. Выжившие потом смогут поделиться своими мыслями, как путем переговоров и непротивлению злу насилием мы сможем освободить Украину. Мне, например, очень интересно послушать их тоже. А теперь по поводу нефтепровода «Дружба для Орбана». Чувак поддерживает Путина и между нами, скорее всего, планировал аннексировать Закарпатье под шумок, но при этом хочет получать нефть от Путина через Украину. Но я не знаю. Давайте подумаем, почему же мы не должны это прекратить. И почему у нас в головах не должна родиться мысль, что нефтепровод дружба как бы должен исчезнуть. А теперь серьезно. Каждый украинец знает, зачем имеет смысл захватывать, например, Тоскану, Прованс, Валенсию, а лучше Сан-Себастьян. И никто, никто в нашей стране не может понять, зачем нам Брянск, Белгород или, не дай бог, Ростов. Нам бы страну разминировать и Мариуполь отстроить. На тему все. Виділилися проект Україна в вогні. Пам'ятайте про те, що імперію буде зруйновано. Слава Україні!